А, ты специалист по военной операции? Ты офицер генштаба? Нет, я офицер, но не генштаба. Но не генштаба. И тебя можно спросить по военной операции. Ну, я могу высказать только свое мнение. О, так это я же хочу спросить лично твое мнение. Какое лично твое мнение по поводу, почему Россия напала на Украину? Цель собственной безопасности. А, Украина угрожала России. Не Украина. НАТО я угрожала. Ядерные да, ядерные боеголовки НАТО. На Украине не знаю, разместили Польша? Нет, пока нет. Ага. А где НАТО они есть? Они в на Польше сейчас. Стоят. Польша, так чего на Польшу да. не напали? Там так же у стоят. У нас буфер есть в Украине. А, там буфер есть. У вас... Да, есть? Время, под... время подлета было. Другое. Да, а я понял. У вас есть прямая да. граница.